Сейчас каждый знает, что такое наперсток. Он есть практически в каждом доме и лежит среди иголок, ниток, ножниц, булавок и прочей э, швейной атрибутики. Хотя, надо сказать, что первый наперсток появился более 2000 лет назад в самой Поднебесной, в Китае. А вот в старушке Европе наперсток появился всего лишь в 17 столетии. Наперсток – слово древнее, оно известно во всех современных языках славян. У поляков он называется напорстек, у чехов напорстек, у болгар напорстник. На Украине рядом с наперском можно встретить название напалок. Проникло это слово и в балтийские языки. У литовцев оно звучит сегодня как пирстас, а у латышей пирстс. Хотя слово наперсток и давно укоренилось в русском языке, но свое название металлический колпачок, одеваемый на палец при шитье, оно получило несколько позже. Сначала так называли кистень, которую использовали в кулачном бою. Позже этим словом стали называть кольцо, которое одевали на большой палец лучники при стрельбе из лука. Человек не может жить без легенд. Чаша себя не миновала и наперсток. Жил в 17 столетии в Амстердаме золотых деломастер мастер Николя Беншатен. Приглянулась ему Анита, дочь скупого и угрюмого соседа Ван Ранселье. Целыми днями Анита проводила за вышивкой, сидя у окна в своем доме. Игла была тонкой и часто и больно колола работящие девичьи пальчики. Видя это, юноша все чаще подумывал над тем, как же помочь своей возлюбленной. И вот в один из летних дней 1648 года в дверь Аниты постучали. На пороге стоял человек, на подносе которого был металлический колпачок с нанесенными на нем отметинами. К этому колпачку была приложена составленная по всем правилам того времени маленькая записка. Уважаємо госпоже Ван Рансельє приношу в дар безділушку мої видумки і творення, даби служила на защиті її чудних і роботящих пальчиків. І подпись Нікаля Беншатен. З того времени все і на персток. Чернігівський історичний музей імені Василя Тарновського.